Домашнее чтение у камина. Текст читает Анечка Невеличко. Юрий Никитин. Трое из леса. Часть 3, глава 9. Таргитай явился, как чуял, что Олег принес большой горшок с похлебкой. «Народу много прибыло», — объяснил Олег виновато. «Всю посуду разобрали. Будем есть из общего котла. Ложки я захватил на всех. На Тарха самую большую». «Именинник», — проворчал мрак. Таргитай тяжело опустился на сено. Он был бледный, под глазами темнели круги. Мрак заботливо пододвинул горшок поближе. Олег подал ломоть хлеба. Таргитай ел вяло, избегал взглядов. Наконец сказал сердито: «Она хорошая. Это боги виноваты, что ее нежное сердце и гордую душу вложили в крупноватое тело. Но ты сам говорил, что рыбы без костей не бывает». «Нежное сердце?» — не понял Олег. Мрак хлопнул его по спине. «Не спорь, у Таргитая нет злых и страшных баб. Нет даже некрасивых. Хотя он прав. Не выросла еще та яблоня, чтобы ее черви не точили. Лучше покажи, что ты цапнул. Я тогда не разглядел». Олег растопырил пальцы. На мизинце тускло блестело колечко. Ни золото, ни серебро, даже не медь или железо, а что-то странное, непонятное. По ободку выцарапаны буквы, знаки, даже фигурки людей и зверей. Стащив колечко, Олег показал внутреннюю сторону, где тоже шли буквы и знаки. Таргитай спросил почему-то шепотом: «Волховское?» «Да. Если бы у меня была книговед, я бы в раз узнал про магические кольца. Там про них целый раздел». Мрак отодвинулся, голос его был сердитым. «Из-за этого все наши муки? Все, что я перетерпел? Колечко взял, ровно девка глупая. Вон, борода уже растет. Правда, патлы все так же, как у девки. Эх, Тарх, чего там только не было. Зря мы с тобой мучились». Таргитай смолчал, наклонился над горшком с похлебкой. Когда он, наконец, отвалился и заснул, не выпуская ложки, мрак со страданием посмотрел на изможденное желтое лицо дударя. Что с ним? Ел, что попади, и пил. Малость отравился. Но я ему дал настой «Пронеси травы». Его вычистит сверху донизу, весь яд выбросит. «Добро», — кивнул мрак. Начал укладываться рядом с Таргитаем. Задумался. «Это ж он всю ночь будет просыпаться, через меня переступать?» «Зачем?» — удивился Олег. «Ну, в кусты бегать». «А, — понял Олег, махнул небрежно. Вид у волхва был гордый. «Не волнуйся, я ведь волхв вещий. Когда-нибудь меня назовут вещим Олегом». Я предвидел, что он будет постоянно срываться с места, бегать в кусты или за каменные углы, возвращаться, снова бегать. Я все предусмотрел. «Что ты предусмотрел?» — проворчал мрак раздраженно. Хвастовство волхва раздражало. Что-то чересчур доволен, а глупости делают как раз довольные. «Я волхв и лекарь, помнишь? Не колыхнется. Да спит до утра, как убитый. Я дал ему еще и отвар сон травы». Мрак было лег, но брови двигались. Морщинка на лбу то разглаживалась, то собиралась. Наконец что-то сообразил. Прорычал нечто на волчьем языке и, собрав мешок, поспешно удалился из конюшни вовсе под открытое небо. К восходу солнца котел затащили на край помоста. Канаты исчезали в проломе, из дворца тянули. Сзади подталкивали рычагами, подбивали клинья. Огромный котел полз с трудом даже по мокрым от жира доскам. Часто застревал. На глазах невров просели сырые бревна, из-под каменной плиты брызгала гнилая вода. Котел угрожающе наклонился. Десятник, спасая святыню, схватил огромный булыжник и кинулся под сползающий котел. Котел скрежетнул днищем, там лопнуло, как налитый кровью бычий пузырь. Но рабы уже вбили клинья, из пролома заорали, потянули сильнее. Еще раз едва не опрокинулся, когда с треском лопнули два каната. Двое из воинов, что подталкивали котел рычагами,
с готовностью бросились под сползающее днище. Засвистели плети надсмотрщиков. Под котел всадили заструганные концы бревен. Котел остановился. Канаты заменили, и снова возобновилось медленное движение вверх по наклонному помосту. Его дотащили до пролома. Половина котла оказалась в зале, половина осталась снаружи. Невры ждали, что кемеры передохнут, затащат вовнутрь. Но канаты убрали, а затем разобрали и сам помост. Котел остался торчать краем из пролома. На площадь со всех концов въезжали телеги. Степняки сваливали вязанки дров, складывали в огромные кучи сухие стволы. Явились плотники. Котел приподняли на веревках, под днище вбили сухие бревна. Вскоре котел уже высился на уложенных крест-накрест бревнах, а по бокам обложили вязанками крупных поленьев. Олег хлопнул себя ладонью по лбу. Вот дурень! Теперь понятно. Во дворце изволит пировать Каган со знатью, а простые степняки будут зреть котел от Седова. Площадь вместит всех, а не вместит, дальше бескрайняя степь. Гуляй, ребята. — А если дождь влупит? — спросил Таргитай. — Крыша во дворце еще цела, а простые кемеры должны переносить и дождь, и ветер, и снег, если снег бывает в этих жарких краях. — Снег везде бывает, — бросил мрак. — Не может быть таких стран и земель, чтобы снега не бывало. Но мы тоже простой люд, даже очень простой и бесхитростный. Однако нужно быть во дворце. Каган там. Там и меч, — добавил Таргитай. Мрак сказал с могильным спокойствием. Тарх во дворце будет точно. Он уже и так повадился. Скоро Кагана тестем назовет. Петь перед ним будет. Вы дрыхли этой ночью, а я слушал ихнее завывание. Такое родное, такое знакомое, аж сердце ёкнуло, будто в лесу очутился. Тебе бы так запеть, Тарх. Упыри бы тебя сразу болотным Каганом выбрали. Таргитай подавленно огляделся по сторонам. Чем ближе к Кагану, тем страшнее. Сложим головы, ладно. И так чудом уцелели. Но если не отплатим... Надо, Тарх, — сказал мрак твердо. Вспомни полян, Зарину. Ночью по всей площади горели костры. В доме конюшни пахло дымом. Кони тревожно ржали, бились в стойлах. Таргитай во сне бежал через огонь. Мимо мчались на конях враги, свистели в ночном воздухе зажженные стрелы. Он проснулся, но в ушах еще звенели крики. Донеслась заунывная песня, распеваемая сотнями голосов. Рядом зашуршало сено. Сонный голос произнес: «Завыли. Видать, у них и жизнь как песня». Таргитай через оконный проем увидел в небе огонек. Свет горел в единственном окошке черной башни. Медленно отворилась дверь. На узенькой площадке появилась сгорбленная фигура в остроконечном колпаке. В ярком свете луны Таргитай рассмотрел странную трубу, похожую на черенок лопаты. Мордух безучастно посмотрел на запруженную людьми и скотом площадь, затем поднес трубу к глазу и стал смотреть на звездное небо. Он смотрел так долго, что Таргитай устал наблюдать за ним, отвернулся и заснул. С рассветом обнаружили на площади толпу пленных. Грязные, оборванные, они спали прямо на каменных плитах. Все были скованы одной железной цепью. Стражи дремали у костра. Таргитай слышал, как один из охранников предложил было покормить пригнанных. Другой лениво возразил, что свирепой Табити, что худые, что толстые. Страж подумал, ответил, что тощую свинью есть не так сладко. А Табити все же не свинья, богиня. На толстых больше жиру, горят с треском. Другой возразил, что ежели тот берется откормить жертвы до начала праздника, то он сам принесет им еду. Первый сразу замолчал. «Значит, сегодня или завтра», — предположил Олег. «Тебе виднее», — ответил мрак хмуро. «Жертвы — дело волхвов. Да и вообще здесь одни сумасшедшие. Я тоже с ума схожу потихоньку. Вспомню, как добывали твое дурацкое колечко. До сих пор в пот бросает». «Хитрости не для тебя, честный мрак», — сказал Олег сожалеюще. «Но ты сам говорил, если волчья шкура не помогает, надевай лисью».
День обещал быть жарким. Таргитай заставил себя выстирать волчью душегрейку, набросил на плечи, высохнет. Опрятный Олег постирал еще и портки. Лишь Мрак отмахнулся. Запах пота — хороший запах. К полудню раздался пронзительный рев труб. Через площадь двигались странно одетые люди. Лица размалеваны цветной глиной, одежда в лентах, в железных бляшках и с каменными оберегами. На плечах держали широкий помост из грубо сколоченных толстых жердей. В центре помоста ослепительно блистал, рассыпая оранжевые искры, меч. У Таргитая закололо сердце. Меч бога войны и воинской славы плыл над головами победно и хищно. Оранжевый, ликующий, он озарял обращенные к нему лица чистым солнечным светом, словно через дыру в крыше дворца падали яркие лучи солнца. Вокруг жрецов шагали стражи, остриями копий теснили восторженно орущих степняков. Самых упорных били по головам ножнами. Оглушительно взревели трубы. За процессией жрецов спешили барабанщики. Воздух дрожал от гулких бухающих ударов. Впереди шел сотник, орал, дико вращая глазами. «С дороги! Не касаться священных жрецов меча, иначе смерть!» Жрецы вплотную подошли к ступеням. Помост колыхнулся. Толпа медленно потекла к воротам дворца. Таргитай пристроился в хвосте стражи. Когда процессия втягивалась в ворота, он торопливо крикнул стражам: «Мы от дрягодуров! Каган велел быть, зреть чудо-юдо меч!» Страж заколебался. Острия копий смотрели прямо в лицо Таргитаю. Невесть откуда появился Олег, назвал стража сотником, тот смягчился, но копье не опустил. Среди стражей появился толстый кемер в длинном плаще с надвинутым на глаза капюшоном. Что-то шепнул. Стражи смерили Таргитая долгими взглядами, нехотя расступились. Таргитай, еще не веря себе, поспешил вслед за процессией. Мрак и Олег скользнули за ним, указав охранникам на такие же волчьи шкуры. Мрак шепнул потрясенно: «В самом деле отличают. Того, гляди, тестем назовет, в зятья метит». «Есть в нем серой шерсти клок», — согласился Олег. Мрак зыркнул настороженно. Жрецы уже шли через огромный зал, расписанный цветами от пола до потолка. В дальнем конце зала стоял богатый стул с высокой спинкой и резными подлокотниками. Стул был старый, грязный, но везде были натыканы драгоценные камни, от горошин до размером с кулак. На этом странном стуле сидел Каган. Мрак и Олег узнали его сразу. Каган встал навстречу мечу сильнейшего из богов. Вокруг Кагана толпилась знать. Они склонили головы. Жрецы пронесли помост через зал к сложенным крест-накрест бревнам. Пахло живицей, капала смола. Либо бревна не успели ошкурить, либо кемеры нарочито плевали на великолепие. Строителей дворца не переплюнешь. Степняки въезжали в это великолепие верхом, гадили на мозаичный пол, вколачивали в расписные стены царских покоев грубые железные крюки, куда небрежно бросали поводья. Передний жрец воздел руки, затем уронил, и носилки с мечом опустили поверх помоста. Тотчас же вокруг появились тяжело вооруженные кемеры огромного роста, грубо отпихнули жрецов, выставили копья. Помост был невелик, стража выстроилась в 3 ряда плечом к плечу. Еще один ряд поднялся на нижний ряд бревен. Их глаза хищно шарили поверх голов стражей с копьями. В руках блестели острые мечи. Крепкие пальцы сдавили руку Таргитая. Он услышал шепот. Нагляделся? Теперь топай обратно. Стража провожала их злыми взглядами. Таргитай чувствовал тяжелые взгляды на затылке, пока втроем не вышли за ворота. Мрак сказал негромко: «Олег, с дураком все в порядке?» Он так пялился на меч, словно хотел схватить. «Он хоть и дурак, но головой о стену не хряснется». Таргитай добавил торопливо: «Что-то тянуло, временами совсем не соображал». Мрак похлопал по плечу, толкнул к дому конюшни. «Ишь, зверюга, воинственный, вот уж не думал. Хотя все мы здесь меняемся. Олег, ты поколдуй с травами. Вдруг от меча запах злой идет, слабых морочит. Завари одолень траву,
Я сам горшков натаскаю. Все одно не получится, но все-таки перед богами чисты. Старались, не сидели, хлопая ушами. Олег шел молча, ответил невпопад. Баджида видел. Как бы не помешал. Надо бы как-то решить. Порешить? Это просто, сказал Мрак. Чик по горлу. Всего-то делов. Нет, решить проще. Капюшон надвинуть на глаза. Одеться иначе. Глупости, сказал Мрак сердито. Чик по горлу, и все. Ты лучше про отвары думай. А то Тарх вон свихнулся на мече. Никогда бы не подумал. Он же только по бабам. Тарх, ты слышал? Только Бог может ухватиться за рукоять. А в боги ты рылом не вышел. Олег печально развел руками. Травы есть, а книги, по которой готовить отвар, нет. Барамир с травами не знался. Если не получится, не бейте, ладно? Не успеем, сказал Мрак сожалеюще. Разве что у ящера. Караваны прибывали. В доме конюшни стало тесно от послов и купцов. Мрак отгородил для Олега стойло. Завесил шкурами. Тот развел малый костер, варил в 3 малых котлах травы, процеживал, выпаривал, снова кипятил. Мрак предлагал наловить летучих мышей или выкопать руку мертвяка, но Олег упорно отказывался, настаивал, чтобы каждый занимался своим делом. У Мрака и Таргитая дел не было. Они все-таки притащили целый мешок огромных летучих мышей. Мрак нашел, где они спят днем, а Таргитай вдобавок принес пучок веток омелы. Олег поблагодарил, а когда друзья ушли, их дары вышвырнул. К счастью, Мрак с Таргитаем в это время расхаживали с другой стороны их дома. По всей площади скрипели тяжело груженные телеги. Нагнали скота. У южной стены дворца устроили бойню. Запах крови растекался по улицам. Скот тревожно ревел, колотился в наскоро сколоченных загонах. Таргитай обратил внимание, что из черной башни вышел сгорбленный старик в остроконечном колпаке, Мардух, как его назвал Каган. Шаркая, Мардух медленно побрел от дворца. Из заплечного мешка высовывалась труба, через которую ночью смотрел на звезды. Из ворот дворца вышел десятник, заорал. «Эй, маг, как тебя? Мардух!» «Хорошо, что сам выполз. Не надо лезть на твою дурацкую башню. Топай сюда, Каган зовет». Старик остановился, повертел головой. Глаза его были растерянные, будто грубо разбудили, и он соображал, где вдруг очутился. «А? Что, Каган?» «Каган!» — заорал десятник громче. Он побагровел, раздул грудь, как петух. «Оглох, старый пень! Дуй бегом к Кагану! Он изволит зреть твою поганую рожу!» Стражи ворот загоготали, словно услышали удачную шутку. Старик повернулся, заспешил ко дворцу. Длинный колпак нелепо трясся. Полы старого залатанного халата развивались, открывая ветхие, давно не стиранные шаровары. Таргитай и Мрак следили за нелепым стариком с брезгливым сочувствием. Он споткнулся и упал, когда одолевал высокие ступени из белого мрамора, вызвав новый приступ хохота. Кое-как поднялся, лицо было виноватым, испуганным. Внезапно на площади раздались испуганные крики. «Летит! Летит! Вон там, с востока!» Из-за высоких обгорелых стен вынурнуло летящее по воздуху что-то темно-красное, похожее на толстое одеяло, сшитое из шкур с длинной шерстью. Оно колыхалось, а когда проплывало над домом конюшней, теплый воздух кузнец подбросил вверх. Там кто-то вскрикнул. Таргитай заметил шапку из туго сплетенных лент и бледное лицо. За летящим одеялом гнались рассерженные вороны. Одеяло в середке прогибалось. Там сидел кто-то грозный. На площади побросали работу. Одни стояли, задрав головы, другие суетились, метались с криками. Когда одеяло пошло вниз, там сразу очистилось место, а стражи заорали, разгоняя зевак. Мардух постоял в растерянности, вскрикнул, заспешил обратно. Летающее одеяло быстро снижалось, уже было видно, куда упадет. В середке сидел, скрестив короткие ножки, пухлый старик с бледно-зеленым лицом. Руками держался за голову, то ли спасал от ветра чудную шапку, то ли боялся грохнуться на каменные плиты.
В шапке над самым лбом блестел огромный зеленый камень. Торчало длинное перо невиданной птицы. Одеяло плюхнулось перед мраморными ступеньками. Старик упал лицом вниз, но тут же кое-как поднялся. Его шатало. На лице проступила вымученная улыбка. Мордух добежал, схватил в объятия. «Достославный Сенкадж, как я счастлив видеть тебя в добром здравии!» Пухлый старик высвободился из объятий, мотнул головой. «В добром здравии?» Чтобы не пачкать ковер, я высовывался за край, и мой желудок пытался выпрыгнуть вслед за его содержимым. «Ты же помнишь, я даже по морю не мог плавать. Даже не женился, укачивало. Но в наш жестокий век так безопаснее». «Ты самый могучий из магов!» — воскликнул Мордух с восторгом. «Я бы не решился». «Ну, это просто», — отмахнулся старик, которого Мордух назвал Сенкаджем. Бледно-зеленое лицо постепенно оживало. Проступил слабый румянец. «Ковер слушается любого сильного мага, а ты маг могучий. Веди к себе, Мордух. Ты продвинулся в своих занятиях алмагией?» Мордух оглянулся на дворец, подмигнул Сенкаджу и сказал громко: «Меня требует пред свои грозные очи великий и грозный Каган, солнце всех миров, включая подземный. Подождешь? Или пойдем вместе? Каган будет рад. А насчет алмагии не смейся. Она скучна, кто спорит, но будущее за нею». Ворота дворца за ними захлопнулись. Стражи снова скрестили копья. На площади медленно возобновилось движение. Но иные из работающих останавливались, тыкали пальцами в небо. Из дворца выбежали двое в яркой одежде, слуги самого Кагана. Ковер свернули в тугой рулон, унесли к башне из черного камня. Олег побежал следом, наблюдал, как первый кемер с руганью возился со старой заржавленной дверью, а второй шатался под тяжестью ковра. Потом втащили вовнутрь, долго не показывались. Невры устали ждать, звали Олега. Наконец оба вывалились из двери, мокрые, в смятой одежде, с прилипшими к колбу волосами, явно затаскивали на самый верх. Один бессильно прислонился к стене, жадно хватал воздух. Второй захлопнул дверь, дважды повернул ключ в большом висячем замке. Потряс, затем оба на полусогнутых поплелись ко дворцу. Невры потащились к своему караван-сараю. Внезапно Олег сделал знак неврам помолчать, остановился, вытянул шею. Один богато одетый степняк говорил другому: «Толстяк прилетел неспроста, будет просить покровительства. Думаешь, там выгнали? Или сам сбежал? С магией не всегда получается то, что хочешь». Не то бормотнул, не тем пальцем шевельнул. Ха-ха. «Передерутся, думаешь?» «Эх, эти жалкие твари. Колдуют, огни мечут, а все одно без нас не могут. Оружие — главная сила, главная магия. У кого в руке меч, тот и хозяин всему миру. Людям, зверям, насекомым и магам. А меч в руке Кагана.